Всем привет! И с вами Тимофей. Сегодня я начинаю показывать новые игрушки. И вот, что же у нас сегодня, вы никак не угадаете. Угадайте только после того, как я их покажу. И вот сегодня у нас пойдет речь о деревянном конструкторе. У меня есть тут 6 разных вагончиков, о которых я вам покажу сейчас. И есть деревянная дорога, о которой я покажу вам чуть попозже. Вот, у меня есть поезд, вот такой черный поезд. Вот тут, кстати, это магнит. Вот тут у него одна красная труба и красные колеса. Он из дерева. И есть второй поезд, мне кажется, более мощней, потому что у него 2 трубы, и он красный, и у него черные колеса. Вот, у меня получается 2 поезда, и есть 4 вагона. Есть, получается, вот такой желтенький грузовой, да, сюда можно какие-нибудь палочки, какие-нибудь щепочки положить. И вот есть красный такой же, но у него вот тут вот глубоко, у него тут как полукруг. Есть вот такой вот, напоминает домик, типа вот крыша. Напоминает вот такой зелененький вагончик. Грузовой, вот, грузовой. Есть еще вот такой желтенький. Он, мне кажется, пассажирский. Он такой обычный, такой желтенький. И вот я вам показала все поезда. Сейчас я буду показывать дорогу. Есть у нас вот такие 2 части. Как вы, наверное, догадались, это мост. И вот, можно сделать вот такой, вот так вот соединять. Так. Можно сделать вот такой обычный мост. Ну, чтобы вот тут вот посередине проезжали поезда. Можно сделать его длинней. Можно взять вот такую вот штуку. Набор не один, разный. У меня очень много такого конструктора. Вот, есть такая длинная. И можно сейчас я соберу конструкцию и покажу вам. Одну секундочку. Так, я ходил вот за второй такой деталькой. Я забыл, что мост строится из таких 2 деталек. Так. Стройся. Так, и вот. Я создал... Вот такой можно создать длинный мост. Ну, вы поняли, да, получается? Ну, берем вот. Да. Вам сейчас не видно, но вот тут, получается, вот видите, он хоп, вниз уходит вверх. Но он едет по мосту, да. Вот я его просто толкнул, он сам едет. Вот мои руки. Вот. Он, получается, проехал. Можно сделать наподобие такого, но вот с помощью вот такой детали, как поворот. Сейчас, одну секундочку. Стол у меня маленький. Ну вот. Берем опять же наш вагончик. И вот он заезжает, хоп. И он уже как заметно вот он поворачивает. Вот получается поворот. Вот он поворачивает и хоп, съезжает. Можно сделать мост, получается. Вот таких можно деталек очень много в наборах. Получается, можно сделать такой очень высокий мост. Получается, мы берем вот такие вот детальки. И вот сейчас у меня не совпадает. У меня такие 4. И вот как раз можно сделать вот такой высокий мост. Получается, вот эта половина моста. И вот, и как же будет держаться? Вот эти штуки вот так вот сделаны. Можно поставить их на друг друга, чтобы они вот, получается, стояли вот так вот высоко, да? Так, у меня сейчас неровно, потому что нужны нормальные детальки. И вот тут вот так вот. Вот, теперь я попробую собрать какую-нибудь трассу прямо на столе и покажу вам ее. Сейчас я соберу и покажу. Так, извините, тут у меня весь стол занят. И, кстати, я вам забыл показать, есть еще вот такие вот детальки. Ну, чтобы путь раздвоенять. Вот еду, да, 2 поезда. И вот так вот можно их разделить.
Вот получается. Ну пусть наша трасса начинается вон оттуда. Вот сейчас я вам скажу. Вот отсюда она начнется. Поедем вот так вот. Опа. Извините. Так. И вот. Ну типа, сейчас я покажу, сделаю, покажу. Вот. Типа у нас идет дорога. Вот отсюда вот. Вот туда, под мостом. Получается, берем опять уже 2 поезда. Вот один, получается, будет ехать. Вот один. Не знаю, видно ли вам. Чуть-чуть вот так вот поедет. Так, поворачивать. Вот, приезжает на мост. И приезжает туда. И вот тут я поставил детальку вот такую вот. Наверное, вы заметили мой телефон. Так, вот отсюда, например, поедет вот такой, поедет. И хоп, под мостом. Как будто бы там дальше есть дорога, но на самом деле там лишь пустота. Ну и вот я вам все показал, рассказал. Ждите следующей серии. С вами был Тимофей. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, ставьте пальцы вверх. Вон там подписаться, там поставить комментарий и поставить лайк. То есть написать комментарий и поставить лайк. С вами был Тимофей. Всем удачи, всем пока.